Тривають святкові заходи до 70-річчя великої перемоги над фашизмом. Святковий концерт творчих колективів міста Гардіться подвігам твоїм страна зібрав повну залу у центрі культури і довкілля. Усі 500 місць були заповнені. Люди стояли у проходах. Три години концерту пройшли як одна мить. Майже 200 маленьких слов'янців дарували слов'янським ветеранам свої вітання, співи і танці. «Отлично! Спасибо большое, очень большое спасибо. хороший концерт. Это как отдушина для нас. Все-таки хорошо, что мы помним эту дату, не забываем. Как бы нам ни навязывали что-то, мы все равно будем верить в то, что мы добились своей победы. Творчий колектив центру культури і довкілля залучив до підготовки ветеранські організації, які допомогли рознести запрошення. Майже місяць тривав підготовчий період, бо організаторам хотілося, щоб на концерт попали саме ті люди, для кого готувалася програма. Ані дуже багато сил потратили на це. і в частності дуже багато сил, енергії всю душу вложили в этот концерт. наши работники культуры. Работники культуры, которые работают в этом здании. И среды, которые сплотили все наши творческие коллективы городские, всех сюда подтянули на него и сделали такую шикарную программу. У нас вырисовался вот такой хороший сценарий. Он не мог быть другим, потому что мы все пропускали через себя, через свое сердце. Мы работали по Станиславскому. Потому що теперь ми знаємо об этом не понаслышке. Художні організатори концерту намагалися підійти до теми війни по новому, більш глибоко. Недавно пережиті обстріли слов'янська, гибель людей та зламані долі придали нового розуміння жахам війни. Режисер концерту Тетяна Костина каже, що концерт готувався серцем. Нада роботи серцем. Када роботактер серцем, так тогда йдуть и зал твіче. Пісні про війну і мир у дитячому виконанні розхвилювали ветеранів. Майже усі вони пам'ятають війну з фашизмом, а зовсім недавно вдруге пережили страх та беззахисність перед кулями та снарядами. Тож спогади у багатьох викликали сльози. Низький уклін вам, ветерани, і пробачте нас за те, що не вберегли вашу старість. Свобода. После той оккупации все-таки дышать легче. Мы же тогда были под закупоренные в городе. То есть сегодня эта свобода ассоциируется, то есть этот праздник ассоциируется с той свободой, которая прошел год назад? Конечно. Это... Хороший концерт. Ну и какие у вас воспоминания, что-то там на душе? Трудно сказать. Вообще-то детство вспоминается. Я в Сочи жил во время войны. А то госпиталь был сплошной. И столько покалеченных людей там насмотрелся. Вот такие неприятные воспоминания о тех временах. Ну, а концерт понравился очень. Детишки молодцы. Очень хорошо все. Я участник войны в трудовом фронте. Мы работали в войну дети работали все. А где вы работали? Я работала в колхозе, пахали, вороны на нас обиваты тягали. Все. Концерт вам понравился? Очень понравился концерт. Необыкновенно. Молодцы дети, молодцы репетиторы, которые это все создали. И я, как пожилой человек, дитя войны, которому мне было два года войну, я до сих пор помню свист, пуль, взрывы, все прочее. И, конечно, голод. Голод. Ну, мы детки. Но спасибо нашей победе, нашим солдатикам. Вечная память, вечный покой. Пухом им всем земля. Мы никогда, пока будем жить, не забудем их подвиг.